Центр печей «Ваша баня» представляет обзор отопительных печей. Наш сайт centrpечей.рф. Всем привет! Сегодня на нашем обзоре отопительная печь «Бахтинка», производство компании «Прометалл», город Воронеж. Мини-печь «Бахтинка» – многофункциональная модель, сочетающая в себе достоинства печи и камина. Это быстрый нагрев помещения, высокая теплоотдача, небольшой расход дров и продолжительная работа в режиме тления. Печь «Бахтинка» целиком изготавливается из высококачественного жаропрочного чугуна марки ЧХ-1, который не боится перепадов температур. Эта модель разработана специально для небольших помещений. Толщина стенок 8 мм, толщина дна печи 13 мм, подходящая длина дров 350 мм. Печь имеет верхний выход дымохода с наружным диаметром 130 мм, внутренним 115 мм и справится с отоплением помещений до 100 кубических метров. А благодаря толстостенному чугунному корпусу будет долго отдавать тепло после прогрева. Также на «Бахтинке» вы легко сможете приготовить пищу и разогреть чайник благодаря варочной поверхности. Чугунная дверца закрыта керамическим огнеупорным стеклом Неокерам, произведенного в Японии. А для дополнительной герметичности по периметру стекла проложен керамический негорючий шнур. На дверце мы также можем увидеть регуляторы подачи воздуха для тонкой настройки режима горения печи. Печь имеет чугунный зуб-отбойник, выступающий в роли пламегасителя и для увеличения КПД печи, чугунный колосник и комплектный заборчик для предотвращения случайного выпадения дров и угля из топки. «Бахтинка» – это младшая сестра уже полюбившейся многим печи «Бахта», о которой мы расскажем вам в одном из следующих видео. Всем большое спасибо за внимание. Обязательно приезжайте в наш магазин «Центр печей Ваша баня» посмотреть весь ассортимент, а мы поможем вам определиться с выбором. До встречи в следующем обзоре.